Догнали в конце, в конец это в третьей четверти, вроде как переломили, но потом стали в нападении, ничего не получалось, как бы не проатаковали, не забили свои мячи, много бросали, не добивали. Где-то проиграли важный подбор. Ну и, и с этого и то. у в Харькове мы переломили, зацепили их более жестко. Ну и не знаю. Ну попали там, попали броски в Харьков. Попали Иванов, и Ануфри в треху попал. Забили, как бы, более, более разрыв был. Больше и как бы легче более до вас. Здесь не получилось, не попали. Дякую, Сергей Филан, вам слово, пожалуйста, ваш кандидат. И еще, еще не удалось забыть, чему это складывается сегодня масса факторов, которые влияли на сегодняшнюю игру. Прежде всего, это тяжелая игра в Харькове. Возможно, не до настрой. Игроки после выигранной игры в Николаеве. Может, верили, что смогут взять и здесь победу. Как я не пытался настроить, значит, не достучался. Моя, моя вина. Но еще один фактор, который крайне не удовлетворяет меня, это состояние зала. В таких залах даже детские соревнования в АЮБЛ невозможно проводить. Площадка имеет искривленное состояние. Высота кольца в разных местах площадки совершенно разная. Я считаю, что в таких залах Суперлигу точно нельзя проводить. У все-таки умовы Ума ридно, но вы здесь больше тренируетесь, и площадка нестандартная, на уже и короче. Нет возможности бежать быстрый прорыв, нет возможности широты пространства разыгрывать этот мяч. Нам нужна, но ее можно играть в другом зале. Доброе питание, чьи у вас зауважение по вашей я сказал, я крайне недоволен тем, что как играли мои игроки. Неправильное принятие решения, недоработка, нет концентрации внимания. Может быть это связано с усталостью в части игроков, которые вы, вымотались. Но тем не менее, проигранный матч – это моя вина. Спасибо. До свидания. Добро пожаловать в баскетбольную клубу «Кремень» Миль Хамзаев, главный тренер «Дубинс Сахай». Ваши комментарии после этого матча с перемогой. Uh, we playing so good in the last two games. I said it in the first tour. Uh, we lose some games like a three, four points, and in overtimes. Some games I said it in the first tour. If we will play like a team, like a real team, we can win many team in this league. And now we start, I think we start this win series. We win uh, first in Krivoi Rok and second in Kolaev and we have two next games with Polytechnique, Kharkov. And I think we are favorite in these games too. If we win these games, uh, I think it will be so better in the circle for us and for playoffs. Поки не розуміє англійську мову, в двох словах скажу, що він прознав, сказав, що задоволений перемогою цієї команди, що в нього пішов кідок, троочковий кідок, і загалом задоволений, що вдалося зробити перемогу антикримбасом. І сьогодні, що ось ці дві поспіль перемоги, подвійні перемоги, п'ятницю та в неділю, дадуть її сил команді. И і команда надалі буде перемагати. Ось якось так, якщо в словах, це коментар Аміля Хамзаєва. Дякую, Аміль. Борис Сагай, вам слово. Чуть-чуть поправлю позицию свою. Во-первых, приятно поздравить всех болельщиков Кременчугского баскетбола, кто за нас болел, кто поддерживал нас с очередной победы, любимой команды. Для меня, как для тренера, вдвойне приятно. Тем более, это вторая победа на нашем домашнем поле подряд. Я вижу, насколько ребята отдаются. И в конце концов они поверили, то, что это работает, то, что это действительно за счет этого можно получать какие-то положительные моменты и выигрывать игры. В чем суть? Ну, если грубо по цифрам пройти то пробитие штрафных у нас катастрофа например на 50 процентов да? забитые трюльники у нас трехочковые броски тоже в районе 15 попаданий 15 процентов попаданий но опять же таки получается не это главное решает у нас 11 перехватов у нас 8 результативных передач. То есть это говорит о том, что командный дух, заряженность на борьбу, он дает свой результат. Если команда четко понимает, выполняет то, о чем ее просит тренер, если команда верит в свой успех и победу, то она к ней придет. Я так считаю. Дві перемоги в останніх двох матчах команда 100 без яскраво вираженої п'ятірки. Можливо, можливо, ці п'ятірки вам заважали, Ось без яскраво вираженого центрового якось краща команда дивиться. Ваша дурка и Ну, вы знаете, если взять, скажем, аналогию человека, если у человека отсутствует какой-то, например, взор, он потерял зрение свое, то у него активируются другие какие-то чувства. То же самое я могу сказать и про коллектив, команду как большой организм в отсутствии какого-то, скажем, игрока на позиции то компенсация наступает на других линиях на других позициях и это взаимозаменяемо и этим скажем ну, скажем командный баскетбол или командная игра вот этим вот и отличается если у кого-то что-то не получается то его могут подзаменить но в данном случае я не могу сказать что у нас и до этого были какие-то звездные игроки в принципе у нас ребята те которые где-то раньше не проявили себя, у кого-то что-то не получалось и так далее. Но здесь вот я еще раньше говорил ребятам то, что пожалуйста, парни, у нас открыта позиция лидера. Кто хочет, берите ее в свои руки. Доказывайте, что вы можете, доказывайте, что вы достойны пребывать на площадке по 30 и более минут. Бейтесь, убивайтесь, и перед вами откроются все двери. Вы, забывали, вы такого лидера на себе? Богдан Байда, команды. Как вам в матче? Если бы здесь было дерево, я бы по ней постучал. Как говорится, по дереву, да? Я не знаю. Микрофон здесь лежит. Байда я очень доволен. Это игрок, который отдается на 150% в каждой игре. По тренировочному процессу у меня вообще никаких к нему претензий нет. То есть это максимально человек, который вот именно он, он нашел себя и нашел ту команду, в которой он играет. От него максимум угрозы, бетонная защита, что я могу сказать. И поэтому я максимально доволен, только респект и уважуха, как говорится, в сторону Байдена. Что ж, вам за комментарий еще раз. Вам спасибо.